Здравствуйте, с вами журналист Олег Желнин. Я нахожусь на выставке, якутской выставке продовольствия 2022. Сегодня здесь проходит и ярмарка, и выставка сельскохозяйственной продукции и животных. Немножко более подробно покажу и расскажу. Но главная задача моя сегодня узнать, какие цены на сельхозпродукцию. Если брать с левой стороны, здесь идет выставка сельскохозяйственных животных. Это соболь. Это у нас соболь. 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 Соболь какой? Белый лиса. Из Татарстана, Лишевский район. Из Покровского, да? Из Покровского. Прямо посмотри. Это репродукция получается. Покровская звероферма. Видим. Исы. Мама, возьмем, пожалуйста. Белого, да? Белого. А теперь племенные птицы. Якутская птицефабрика. Я так понимаю, это выставка племенных сельскохозяйственных животных. Амгинский вуз представлен жеребцом. Тимофеев Сура, кличка написана. Твой телефон? Это уже конезавод Бертех, Ангаласский вуз район. А это уже городской округ, село Хатассы. Порода приленская. Кстати, якутская получается. Кличка Потап. Еще раз говорю, это село Хатассы, города Якутска. Так, здесь тоже нетипичные для нас животные есть. Овцы. Марха. Порода романовская этих овц. Правда, интересные эти клички Тьма и Бумер. Андрей Фруса. Здесь еще все здесь у нас в городе Якутске. Жар птицы. Как она понимается? Нет, пойдем. Откуда это у вас? Бедная облизывает Сельскохозяйственное фермерское хозяйство изобилия. Это еще из мархи, я так понимаю. Так, кто не видел страусов, специально для вас. Я знаю, это сегодня обработан. Специальная краска есть. Ой, краска какая-то. Лечебная краска, да.
Это вы хозяин как бы, да? Я, да. Что, у них действительно яйца с одной яичницей? Точнее, одну жаровую. Это он, яйцо огромное. Зеленого цвета. У кого? Зеленое. У них... У жар птицы, да? Не-не-не-не. Ага. Зеленое это страусы. Страусы все. И у них клички есть у страусов. Клички я не давал. А в чем привлекательность страусированной фермы, к примеру? Нам много рекламировали, а на практике? Ну как сказать? Содержание такое же, как у другой любой птицы. А? Содержание такое же, как у другой любой птицы. Да. Содержание такое же, а продуктивность в чем? Мясо больше или... Просто, чтобы Мясо больше просто. Ну мы пробовали уже страусины один раз. Ага. Нормально, как обычная птица. А как вас зовут-то хоть? Представьтесь. О, мы имена не называли. А, меня как? А, ну зовут? да. Боря. Боря, а вообще опыт сельскохозяйственного производства страусиных в Якутске не очень, как сказать, успешен. Да? Они говорят, едят все, что плохо лежит. Да. А и особенно металлические предметы, из-за которых потом погибают, да? Они обожают золотое, вот это все. Ну, светлое. Кушать. Это И правда. как вы их содержите? М? Как содержите? В барьерах ничего нету, да? В клетках. Да, все убираем. Все убирают. Мусор тащит, все. А вообще получилось яйца-то? Нет? Пока. Яйца кушали. А? Яйца кушали мы у них. Кушали, да? Они большие, с жаровней. Да, пробует, да. И как? Желток огромный такой. Очень. Ага. Да? Ага. Сковородка целая была, это яичник. Сколько у вас человек съело их? Ее? 3, 2, 5? Ну почему у нас 27 детей дома? 27 детей, да? Да, 27. Ага. Ну пробовали все по кусочку. А, понятно. А где ваш глава семьи-то? Стоял, убежал. Где мама у нас? Позовите, пока расскажете. А вот это тоже ваше, да? Это да, козы. А в чем? Альпийская коза это. Альпийская? Да. А в чем? Она в натуре из Альп, Она да? высоко прыгает. Высоко прыгает. Она вот так, вот у нас забор такой, она перепрыгивает его. Поэтому мы выше делаем вот так. А эти тоже это молодые, да? Ага, это длинноухие. У них тоже какая-то порода, если честно, не помню. Ну, красивая просто мама заказывала. А хотел спросить, вот молоко козы, оно действительно целит? Еще раз. А? Еще раз я не Молоко козы вы же дуете? Да? Да. Вот эти, они дойные вообще, обе породы, нет? Так, это козла двое, вот это коза. Да, мы их доим, но они сейчас беременные. А, ну понятно. У них молозия молоко, их доить сейчас нельзя. Вот смотри, как рядом. И как вы их содержите? На привязи? Нет? Или свободный выпас? Свободный выпас? Не, ну не прям свободно, как сказать, в клетку. Почти. Или в загоне, да? В загоне, да. Сложно их содержать? Нет. Нет, да? Сено, воду, все. Это коза. Еще раз? Сено, воду даем. И все, да? Сено и воду. Другая, она кушать хочет. Фрукты, тортики, все даем. Вот вы молодой хозяйственник, так скажем. Это где все находится? Я вот говорю им. Мархель Саскова 43. Мархаль Саскова 43. Много народа приходит посмотреть, помочь. Ну, иногда приходят смотреть, но помогать нет. Ага, никто помогать Мы не сами хочет. справляемся. У нас семья же большая. Сколько вас? 27. И фамилия у вас Фурсо, да? Да, Фурсо, но у меня другая. А другая, ясно. Ой. Осторожно. Ну вот, это целая фермерская семья. А сколько у вас коз теперь? Коз? У нас 30 голов. Коза- Где-то так, да. Овец? Овец 5 штук. А там дальше... Ну, мы раньше разводили овец. А но коров сейчас- сколько? Много? А, коров не помню. А, даже так.
10 или 20 голов, где-то так. И сельхозугодий хватает? А? Сельхозугодий хватает? Да, все хватает. Вот молочная продукция там у наша собственная. Сами изготавливаем. Вот. Вот да. А где можно купить? Здесь есть, да? А? Здесь есть? Ну, сыр, вот это все сами делаем. Вот фрукты продаем, капусту. А здесь есть ваш ларек? Здесь и нет. Нету, да? А, то есть можно в Марху приехать и купить, да? Кого? Ну вот эту продукцию. Да, можно. Куда надо приехать? Махай Сваскова 43. Как правильно? Махай Сваскова 43. Лиасовского? Ярославского. Ярославского? Да, да. Ярославского 43, понял. То есть можно прийти, купить и заодно познакомиться с животными, да? Да. А молоко козье продаете, да? Тоже. Козье. Пока нет. Козье. Регина, как козье? Литр Вот щас- 200 рублей. А, А сейчас козьего молока нет, потому что они... А, пока козьего молока нет, говорят. А простое-то есть? Коровье. Коровье есть. Так, ну сейчас проходим дальше. У нас здесь есть племенные хозяйства. Переходим как раз к нашим коровкам. Племенной репродуктор ССПХ Туму, Мегино-Кангаласский район. такая. Сентиментальская порода. Симментальская, правильно говорят. Поправляет. Усалданский, кангаласский. И все это симментальский порода коров. А вот теперь знаменитая холмогоровская порода. Депутат. Но холмогоровская... А какая разница между холмогорской и симментальской? А? Эти немецкие чистые, что ли? Они же сами чистые не могут быть. Не, а по объему молока. Удой 305 дней. Лактация 6. Ну, вот смотрите. Симментальская. Наивысший удой за 305 дней. 2000, а тут 4000. У этой лактация выше же. А почему холмогорскую берете, если это выгоднее? А? Вы берете именно это. Кангаласский район выбирает симментальскую породу. А по горах у нас холмогорская порода. Это в город Якутск, село Хатасы. Ну здесь вот тоже холмогорская порода, только линия хлопот. Честно скажу, в принципе, сравнила с симментальской. Но это, как они зовут, Бертехан, Галасский улус. Ну, напоминаю, что можно
сегодня и завтра еще посмотреть. Выставка продлится 2 дня. Выставка сельскохозяйственной техники и оборудования. Ну, здесь представлены тракторы, так понимаю, и наш. Кстати, вот этот вот погрузчик произведен в Якутске, в IT-парке Якутия. Вот на тракторах не знаю. Ну, соответственно, здесь. Так что ждем его завтра на выставке, посмотреть, познакомиться с животными.